Я спал, и смыла пена белая меня с родного корабля, и в черных водах помертвелая открылась мне моя земля. Она полна конями быстрыми и красным золотом пещер, но ночью вспыхивают искрами глаза блуждающих пантер. Там травы славятся узорами, реки словно зеркала, но рощи полны мандрагорами, цветами ужаса и зла. На синевато-белом мраморе я высоко воздвиг маяк, чтоб пробегающие на море далеко видели мой стяг. Я предлагал им перья страусы, плоды, коралловую нить, но ни один стремление паруса не захотел остановить. Все чтили древнего оракула и приговор его суда о том, чтоб вечно сердце плакало у всех заброшенных сюда. И надо мною одиночество возносит огненную плеть за то, что древнее пророчество мне суждено преодолеть.